В Гомеле из-за сильного ветра пострадали два дома. В Урицком ветер сорвал со стены пятиэтажки утеплитель, а на улице Плеханова обрушилась часть стены жилого дома. Тревожное сообщение из Урицкого поступило в службу спасения 2 апреля в 20:33. Инцидент произошел в кирпичном трехподъездном доме 2014 года постройки. В нем 60 квартир, в которых проживает 180 человек. Дом электрифицирован и газифицирован. По адресу оперативно прибыли подразделения МЧС. Как стало известно позже, произошло обрушение утеплителя, выполненного из газосиликатных блоков на торцевой стене в пятиэтажном доме. Видимых нарушений целостности несущих конструкций не наблюдалось. Никто не пострадал, в эвакуации не было необходимости. Сильный ветер, порывы которого достигали 20-24 метра в секунду, также стал причиной падения деревьев и веток на линии электропередачи, местами их обрыву.